Победил на украинском конкурсе стартапов, участвовал во всемирной IT-выставке в Лиссабоне и привлек внимание европейских университетов. Все это про разработку 12-летнего робототехника Марка. Он придумал многофункционального робота. С юным вундеркиндом встретился наш корреспондент Данила Кобза. Привет, Марк. Рад тебя видеть. От начала ізучення маркам робототехніки до создания проекта пройшов всього год. А задумка появилась сама собою. Я просто побачив, що людям отримала допомога. Я хотів чимось допомогти і створив такого робота. Ми були, створили з чакоми. Тестили камеру, потом подключали и робили це. Ми на 3D принтере. Проект назвали в честь создателя Марка Бот. Сейчас его улучшили. Встроили датчики движения, камеру распознавания объектов и динамик. Всеми этими элементами управляет искусственный интеллект. Грубо говоря, Марка Бот это универсальный мозг робота. Он умеет распознавать объекты и, в зависимости от настройки, реагировать на них. Сейчас, например, он настроен на лица, и мое он не узнает. Я вас не узнаю. Так он может работать как охранник, но на другой платформе Маркобот может даже обезвредить взрывное устройство. Усовершенствовать систему до нынешнего уровня Марку помог его учитель Хальдун. По его словам, весь секрет в том, чтобы не бояться ошибок. Ну а как? Если, если мы не ошибаемся, мы не научимся. Если мы хотим создавать какие-то роботы или сделать что-то чисто украинский продукт, да? Надо сейчас уже вложить в эти э, поколения, в, в молодых, талантливых, я всегда их э, называю. При поддержке Киевского политехнического института на базе проекта Марка был создан Хьюбот, андроид, который представлял Украину на международной IT-выставке в Лиссабоне. Там проект вызвал ажиотаж. Многие думают, что выставка – это задача пред... Как-то просто поехать посмотреть какой-то город, поехать попутешествовать. На самом деле главная задача выставки и главная задача, которую мы преследовали, это, конечно, показать нашу команду, показать наш проект и найти поддержку извне. После того, как мы повернулись до Киева, то подписали меморандум громадской организации и Минцифры, и будем намагатися создавать новые совместные проекты. Благодаря успешной презентации Хьюбота университеты и бизнес из Великобритании Британии, Дании и Эстонии заинтересовались разработкой. В дальнейшем это позволит наладить сотрудничество по студенческим программам с международными техническими вузами. Данила Кобза, Евгений Савицкий.